Привет, мои друзья! Мы сегодня находимся в Архипоспавке, как всегда. Погода у нас сегодня нелетная, такая не очень. Срывается дождик. Сегодня 17 декабря. Коса, как видите, у нас чуть-чуть расширилась. Вернее, река освободила косу, или море для реки освободило место. Но море штормит немножко. И мы с вами собрались сделать небольшой обзорчик. Вернее, я собрался. А вы смотрите, наслаждайтесь. Вроде бы дождик немножко прекратился. Только что пойду дальше снимать видосик. Только что проводил прямой эфир на канале Жизнь Архипоспавки. Где-то там музон играет на той стороне реки. Мы находимся на косе, как вы видели только что. Посмотрим на речку, потом пойдем на Санаторский пляж, посмотрим там. В общем, людей сейчас на набережной совсем нету. Вот там 6 человек идет, но это, наверное, санаторские, санаторий Архипоспавка. Сколько у нас тут и тоска зимой, друзья. Единственное, что я могу вам показывать сейчас зимой, это погоду, природу, красоту заката, река, море, шторм и все прочее. Никаких движников сейчас здесь не происходит. Немножко продувает ветерок. Но сами видите, село полностью затухает. Вот, начинает переходить в такой режим ожидания. Вообще режим полного ожидания. Вот, река сейчас спокойная, чистая. Там возле санатория Вулан я вижу одну девушку. Вот, еще трое входят в санаторий. Вот тут на набережной совсем никого не осталось. Да нам, наверное, сейчас никто и не нужен. Вот мы снимаем видео про погоду, про природу, про красоту. Такая вот судьба у всех курортных поселков, когда зимой здесь никого нету. Зима здесь теплая по сравнению с средней полосой России. Вот, как видите, снегом тут не пахнет пока месте. Если начнет пахнуть, я вам обязательно скажу, что пахнет снегом. И мы с вами его посмотрим. Хотя у меня на канале есть видео про снег, как зимой здесь снег лежал. Вот как я ходил тут в сугробах. Была такая зима прошлая, не очень благополучная для наших краев. Вот. Ну, травка такая темно-зеленая, но все равно она темно-зеленая, ничем не покрыта, ни снегом, ничем. И у нас сегодня пасмурно, как вы видите, такая вот мгла. Тучи мглою небо кроют. Мы в Архипо-Йосиповке, вашей любимой. Приезжайте к нам поздней весной. Вот тут вот даже Чубакин хлеб кушает. Да? Ты хлеб ешь, дружище? Надпись «Я люблю Архипоспавку». Это будет недолгий обзорчик, такой короткий, из Архипоспавки. Вот все мои обзоры смотрите обязательно, переходите во вкладку на канал. Сегодня я уже провожу прямой эфир на своем канале Жизнь Архипоспавки. Вот это мой основной канал про Архипоспавку. Вот на нем я обозреваю прямые эфиры, делаю.
вот дождик начал лететь. Такой мелкий-мелкий. Ну что ж, дождь полетел снова. Что делать, я не знаю. Дождь вместе с ветром летит прямо на телефон. Буду потихоньку справляться. Ветерок продувает, извините. Вот он, наш Санаторский пляж. Архипки. Сейчас никто не купается. Только буек тут одиноко плавает. Там еще две девчонки на волнорезе. Сейчас мы с ними встретимся. Ой, телефон весь промокает телефон. Выходил, вроде бы дождь перестал, и тут снова начался. Полетел сильный дождь.